Вон он знак. Не дай. Блядь. Вы чё там, блядь? Знак в сугробе конкретно занесенный, блядь. Не дойдет-то. Вот это проспект Первостоятельный. А вот он знак из сугроба торчит. Где там светофор, блядь? Светофор примерно... Чё ты? Даже не похож. Тут ошибляйте, берегите нахуй. По пояс, Надюха. Нихуя себе перемет, блин. Идем домой, блин. Это, блядь, улица Комсомольская. Я сейчас тоже утону, блядь. Охуеть, блядь, вот это да. Прорыв, блядь. Идем, блядь. Ой, блядь. Через дорогу переходим по пешеходному переходу, блядь.